Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Террористы продолжают расшатывать ситуацию на Донбассе. За сутки боевики нарушили режим прекращения огня 43 раза. Ночью продолжилась битва за Донецкий аэропорт. Из градов были обстреляны украинские подразделения, защищающие трассу Бахмутка. Взрывы были слышны вблизи населенных пунктов Донецка, Сокольники и на перекрестке дорог Фрунзе-Крымская. Под артиллерийский огонь противника попали блокпост в районе Счастья, позиции села Тони, подалеку Гранитного, Углегорска, Каменки, Никишина, Малорло и майорска украинская артиллерия была вынуждена открывать ответный огонь. К сожалению, в этих боях погибли двое наших военнослужащих, и еще тринадцать получили ранения различной степени тяжести. Вчера был доставлен гуманитарный груз жителям населенного пункта Булавинская. Местные жители получили продукты и вещи первой необходимости. Террористы в то же время вели артиллерийский и минометный огонь по поселку. Также под обстрел попали наши подразделения в районе Углегорска, Каменки, Никишина, Малоорловки и Майорска. Донецк переведен на минимальный режим подачи воды. Вчера вечером в результате боевых действий в городе были повреждены сети электроснабжения, из-за чего обесточена верхняя Кальмиусская фильтровальная станция. В горсовете сообщили, что запасы воды будут расходоваться в первую очередь на поддержание работы котельных, жители будут получать в минимальных объемах. Сейчас энергетики устраняют неисправности. А накануне в результате обстрела боевиками Ташковки Луганской области погибли три мирных жителя. Четверо получили тяжелые ранения. Среди них двое детей. Пяти лет и шести месяцев. Об этом сообщают в пресс-службе облгосадминистрации. Пророссийские террористы на Донбассе имеют цель дестабилизировать финансовую систему Украины, подорвать доверие граждан к национальной валюте и навредить банковской системе. Так в Национальном банке прокомментировали информацию советника главы МВД Антона Геращенко о том, что боевики планируют организовать печатание фальшивых гривен. В НБУ официально заявили, что согласно украинскому законодательству, миссию гривни и наличный денежный оборот осуществляет исключительно Нацбанк. Выпуск и оборот других денежных единиц, а также деньги денежных суррогатов запрещен законом о Национальном банке Украины и влечет за собой уголовную ответственность. В то же время украинская гривня имеет высокий уровень защиты. Ее элементы позволят определить фальшивку не только на специальном оборудовании, но и при внимательном визуальном контроле. В НБУ призывают всех, у кого появились сомнения относительно подлинности банкнот, обращаться в территориальное отделение Нацбанка. Там их проверят бесплатно. 20 грузовиков российского так называемого гумкомвоя привезли в Луганск снаряды для градов. Местные жители видели, как их выгружали на трикотажной фабрике. Об этом рассказал глава общественной организации гражданская инициатива «Право справа» Дмитрий Снегирев. Около тысячи человек из списка межведомственного центра при СБУ освобождены из плена боевиков. В застенках остаются еще 333 военных, 41 боец добровольческих батальонов и два журналиста. Об этом сообщил начальник главного следственного управления СБУ Василий Вовк. Всего в списке межведомственного центра 2027 фамилий. Это люди, о которых официально заявили родные и близкие. Террористы отказываются выпускать из плена украинских офицеров, бойцов правого сектора, и активистов Майдана более лояльное отношение к мобилизованным. Национальная гвардия вскоре получит новое вооружение. Как сообщил министр внутренних дел Арсен Аваков, это и тяжелые снайперские комплексы калибра 12,7 мм и тандемные заряды для гранатометов. Это позволит эффективно действовать против бронетехники боевиков. Глава МВД намекнул еще об одном типе вооружения, отметив, что для врага это будет неожиданно резко. По словам Арсена Вакова, сейчас продолжается активный переход полка МВД особого назначения АЗОВ в состав Нацгвардии. В зону АТО выдвигается новая бригада нацгвардии Харьковского формирования. Там ее бойцы сменят гвардейцев, которые прослужили полтора месяца. 50 мобильных жилых модулей для военнослужащих в зоне АТО передаст правительство до конца года. Об этом заявил премьер-министр Украины Арсений Яценюк в ходе осмотра первого образца. Вместе с тем премьер отметил, что Госпогранслужба уже получила 41 теплый дом для военных по линии международной помощи. Вторая партия таких модулей для пограничников уже разгружается в Ильичевске. Презентованный премьеру образец отечественного производства отличается от иностранных аналогов в первую очередь ценой. Первый проект, который мы представили два с половиной месяца назад на полигоне в Петровцах, был громоздкий, большой и, главное, дорогой. Этот проект, который сейчас одобрен правительством, в три раза дешевле, он мобильный. В каждом таком теплом кунге может одновременно находиться 18 военнослужащих. Его можно снимать, ставить на стационарной основе, также он очень легко передвигается. Фактически, это проект для второй линии обороны. И для того, чтобы в случае каких-либо других чрезвычайных ситуаций в стране, военнослужащие или лица, которым нужно быть на соответствующих территориях, для того, чтобы помочь гражданскому населению, для того, чтобы решить ту или иную ситуацию, могли нормально жить, могли нормально перезимовать. Первое заседание Верховной Рады восьмого созыва состоится 27 ноября. Такое решение приняла сегодня профильная рабочая группа парламента. Об этом сообщил ее глава, вице-премьер Владимир Гройсман. Украина осуществит демаркацию границы с Россией в одностороннем порядке. Об этом на заседании Кабинета министров заявил глава правительства Арсений Ценюк. Такое решение было принято из-за того, что совместная украинско-российская демаркационная комиссия до сих пор не работает, отметил премьер. Также Арсений Ценюк подчеркнул, Украина не будет вести прямых переговоров с лидерами самопровозглашенных ДНР и ЛНР. Самый оптимальный женевский формат переговоров ⁇ это общая позиция президента Украины и премьера, подчеркнул Арсений Ценюк. Обсудили на обмене и ряд экономических вопросов, каких именно знает наш корреспондент Наталья Пруга. она с нами на связи. Наташа, здравствуй, какие у тебя новости? Здравствуй, Катя. Нынешнее заседание Кабинета министров я бы назвала более чем продуктивным, поскольку министры приняли ряд важнейших решений, в частности, о докапитализации государственного счет банка на 11 миллиардов гривен, что позволит эффективнее выполнять все государственные программы. Также правительство приняло решение об сокращении акцизного сбора для производителей ликероводочных напитков. Главная цель – легализация этого рынка, пояснил премьер Арсений Яценюк. Но все-таки большую часть заседания сегодня занял отчет председателя Киевской государственной администрации Виталия Кличко о финансовом состоянии столицы. В частности, Кличко обратился к Кабинету министров и Министерству финансов с просьбой помочь финансово, поскольку для выполнения всех бюджетных обязательств в столице не хватает почти 1,7 миллиардов гривен. Предлагаю послушать прямую речь. До конца року хочу звернути вашу увагу. До конца этого года хочу обратить ваше внимание, дефицит расчетный дефицит для нормального содержания бюджетной сферы составляет 1,7 миллиарда гривен. Это дефицит бюджета. Это те деньги, которых нам крайне не хватает. Из них 700 миллионов гривен ⁇ заработная плата, 101 миллион гривен ⁇ медикаменты, и 166 миллионов ⁇ деньги на питание.

Параллельно свой отчет по городу Киеву сделали в Министерстве финансов. Там мы увидели статьи, которые можно, на которых можно сэкономить. В частности, министр финансов Александр Шлопак предлагает отказаться от второстепенных расходов на ремонт дорог или зданий. Ну, а тем самым можно продолжить все выполнения бюджетных обязательств. В свою очередь, премьер-министр Арсений Яценюк считает, что надо сократить сокращать аппарат, государственный аппарат Киевской гор администрации. Предлагаю послушать прямую речь. Питание децентрализации не на словах повинно быть, а в реальности. Вопрос децентрализации это же не на словах должно быть, а в реальности. Когда речь идет о том, что правительство готово передать часть финансовых полномочий на места, с одной стороны это формирование дополнительной ресурсной базы, отдельного для города Киева. Это доходы около 40%, но с другой стороны это дополнительная ответственность всех органов местной власти. Потому что с одной стороны есть права, а с другой идет ответственность. Потому что первое задание для будущей коалиции и для нас всех, я обращаюсь к политическим силам и к Виталию Владимировичу, поддержать бюджетный кодекс, чтобы бюджет города Киева и других городов стал гораздо более сбалансированным. Ну и отмечу, что подобный финансовый отчет премьер-министр Арсений Яценюк планирует заслушать у всех руководителей государственных администраций. Катя. Спасибо, Наташа. С нами на связи из Кабмина была наш корреспондент Наталья Пругар. На этом у меня пока вся информация. Спасибо, что вы с нами. Следим за событиями вместе. До встречи.